четкого окончательного результата э -э -э, голосования. Это нелогично. Вы Представляли, что у вас отец военный, возможно вы были бы как бы имперским боксером, но сейчас вот в государстве знаете, начинает... знаете, что. Я хочу сказать, что ваши вопросы провокационные таких э, э, заявлений имперским боксерам э, вы, вы, вы стараетесь Никогда вам дураго имперским боксером и не было, а ваши э, а со вопросы находятся. Ваши жили. вопросы э, не более чем провокационные. Думаете Если вы говорите о э, в следующих президентских выборах я уверен, что на сегодняшний день еще не время говорить, а все разговоры на эту тему являются не только лишь только лишь спекуляцией. в Польше. Почему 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 в Украине должен быть государственным языком в какой-либо другой. Государственный язык, одну, пожалуйста, секунду, вы не имеете культуры общения. Я начинаю говорить, а вы меня перебиваете. И я просил у вас быть более корректным, когда вы задаете вопросы я вас не перебиваю. Поэтому то, что касается языка, я много раз отвечал на этот вопрос. Язык это как символ. Это символ точно такой же как... точно такой же, как я. И то, что касается государственного языка, он должен быть один в Украине

you in